Поступил вызов от дежурного о том, что по улице гуртовой неизвестный ходит с гранатой, угрожает, можно так сказать, подорвать себя. Вот Выездом на место мы увидели ситуацию, что 20 приблизительно полицейских пытаются успокоить неизвестного человека, у которого в левой руке была граната по внешней схоже на РГД-5, без щеки. Подойдя гражданину заранее на расстоянии, я попытался с ним контакт. наладить контакт. Да, он на контакт со мной пошел. Подойдя к нему, я у него спросил, что у него случилось. А он мне объяснил, что поссорился с женой. Вот. На эту тему мы начали разводить как бы, диалог. Он вошел грубо, я вошел к нему в доверие вот более кого там других он ну, грубо говоря перестал подпускать к себе после чего как бы начал уже конкретно непосредственно с ним общаться убеждать его что не нужно этого делать как бы он выражал настаивал на том чтобы кинуть гранату чтобы его застрелили сотрудники полиции после чего приехали сотрудники корда. Вот, он увидел, ну, начал негативно реагировать на их форму, как бы, уже пытался конкретно к ним подойти и спровоцировать, его, чтобы они его застрелили. Иначе он э, выражал намерение подорвать себя. Вот. Э, впоследствии чего как бы, получилось у меня э, ближе к нему подойти, можно так сказать, выхватить у него с рук гранату. Ну, с помощью корда и уже с других оперативников мы забрали у него гранату, обезвредили его. После задержания данного гражданина, гражданин был доставлен в Амур, Нижнепровский отдел полиции, где были установлены уже полные анкетные данные его. Как выяснилось, данный гражданин был ранее судимый. В 1991 году он был осужден к 9 лет лишения свободы за умышленное убийство. Были проведены обыска по месту жительства данного гражданина, где в его комнате в комнате была обнаружена граната РГД-5. Данная граната была изъята. Возбуждено уголовное производство по статье 263 части 1. Задержанный пояснил то, что гранаты, которые были у него изъяты, он нашел за два дня до происшествия на озере, на Мурнежнепровском районе, вот, в пакете в Камыша. Данному гражданину грозит от 3 до 7 лет.